1 березня, тобто від учора, за своїми внутрішніми паспортами громадяни Російської Федерації вже не можуть перетинати нашого кордону. І як росіяни помстилися за впровадження Україною закордонних паспортів, знає наша оперативна Катя Морозова. Абзац на Харківщині. Это у меня украинский загранпаспорт, у россиян он другой, красненький. Но не в этом суть. Дело в том, что им теперь к нам без вот этой вот штучки нельзя. Со вчерашнего дня только так и никаких поблажек. Нас особо это не напрягает совершенно. Людей жалко, которые, допустим, в возрасте хотят съездить, а паспорт им уже... По идее, в принципе, он нам не нужен по-хорошему. И они не пойдут ни деньги тратить не в очереди стоять на получение. Не знаю, новшество так повлияло или пропаганда, но российских машин на границе раз-два и обчелся. Между прочим, в Росстате рапортуют, что заграничные паспорта есть лишь у 15% граждан Федерации. Вот такая вот проблемка. Президент все берет на себя, говорит его идея. Значна кількість розвідників, значна кількість диверсантів, на жаль, на нашу территорию потрапляє з Російської Федерації по режиму. Выкликано выключено турботу про безпеку Украины. Погранцы рапортуют, только с начала этого года в терроризме небезосновательно заподозрили больше 300 въезжающих россиян. Надо было что-то делать. Всі в'їжджаючі росіяни в курсі, всі мають загранпаспорти? Не всі. Є, трапляються випадки, коли все ж таки в'їжджають по внутрішнім паспортам. За 1 березня таких було сім громадян на ділянці Харківського загону. Ви їх розвернули? Так было вынесено решение про відмову пропуска. Есть невдоволення, але чтобы такие как скандалы это то немає. Зрозуміло ставиться. При этом нам к ним по-прежнему можно без дополнительных документов. Ну а сами посмотрите, как это выглядит в реале. На въезде в Россию очереди на несколько часов. Вот это ответ России. Они въезд не закрыли, но сделали так, чтобы никто не хотел ехать. Раньше мы проезжали здесь за 2 часа, а теперь мы здесь стоим по 8, по 9 часов. Вот это вот ответ на то, что здесь, да, они со своей стороны не ввели въезд по загранпаспорта но мы на это чувствуем, которые живут в Харькове и в ближайших районах. Вот результат. Проблемы с въездом, выездом и у пассажиров международных автобусов. Нас высадили на границе с автобусом. И вот ну, мы теперь вот что я едем, потому что нас подобрали автобус. Неприятная осада. потому что у водителя автобуса нет загранпаспорта, он не может нас провести через границу. Все работают уже наши люди России, и дочка, и муж все в России. Мы стоим по 4, по 6, по 9 часов на таможне, ни в туалет, никуда. Сейчас сделали трудно для народа общаться и украинцам, и россиянам. Послушайте, ну я все понимаю, конечно, друзья в России, родные, но согласитесь, мы и так, ой, как долго держались, могли бы все это гораздо раньше вести. И, кстати, не только это. Я о визах, с ними пока непонятно. Загранпаспорт это хоть минимум но защита считают в украинском миде для отфильтровывания террористов.